Я не буду требовать от тебя верности, преданности. Не спрошу, из какой темноты ты приходишь ко мне по ночам. Почему твои руки холодные, губы обветренные? Мне нельзя презираться к таким мелочам. Я не буду пытаться тебя удерживать. Спрячу страх за улыбку. И пусть он остался в глазах. И в порыве по-детски отчаянной смелости поцелуй я оставлю на теплых от солнца плечах. Мне не страшно, когда за тобой закрываются двери. Боль приходит чуть позже, когда догорает рассвет. Я боюсь просыпаться в пустой и измятой постели, потому что все проще простого. Тебя больше нет. Изучаю тебя до линии над переносицей. До привычек, улыбок и самых дурацких примет. Я боюсь, что однажды ты просто окажешься гостем, прилетевшим с далеких, пустынных планет. Может, я тебя выдумал, выписал, выучил теоремой на клиньях тетрадных чернильных полей. Может быть, ты забрался в меня отравляющим вирусом, выбрал жертву в толпе постоянно спешащих. Я не знаю тебя, твоего настоящего имени. Для кого создал Бог ярче синего неба глаза? Я не буду ложиться под ноги твои замерзающим инеем, твои крылья ломать, не пуская к родным небесам. Я не буду просить теплоты, обжигающей нежности, задыхаясь от слез, прижиматься к тебе по ночам. И в порыве бессмысленной, яростной дерзости подносить твои тонкие пальцы к горящим свечам. Я останусь удобной, понятной обителью, через стекла, как зритель, смотреть на твою красоту. Мне не важно, мне нужно немного. Просто любить тебя, принимаю за счастье. Но на твоих пустоту.